Друзья, всем привет! Мой Cadillac Escalade наконец-то доделал себе звуковые сигналы. Я вообще без них не могу, мощный звуковой сигнал нужен мне обязательно. Так вот, на обыкновенный, на гудок, на бибикалку руля я поставил не туба. Лех, бибикни. Звучит гораздо мощнее, чем штатный, и помогает мне в дороге на улицах города. Дальше, вот сюда вот под решетку радиатора я поставил звуковой сигнал Хэлла. Леха под бибикой вывел его на отдельную кнопку, тоже мощно, но не до конца. А под капот я засунул здоровую дуделку каблей, которую поставил на специальный кронштейн. Вот она, видите? Подключил ее к штатной системе. В общем, получилось круто. Побибикай-ка, Лех, Хадлеев. А теперь первым, вторым и третьим. Прямо музыка получилась. Короче, круто.